Всем привет! Вы на канале Джинга Плест. И сегодня я буду обозревать такую книгу, как «Коты-воители. Сумерки». И, конечно, наш любимый Эрин Хант. Наша любимая. Это девочка же все-таки. Вот у нас есть такая карта «Путеводитель». Такое. Как я знаю, это «Сумерки», это 11-я книга этого, как сказать, фэнтези. Фэнтези, наверное. Какие тут картинки есть? О, а я не знала. Вау, я не знала, что тут еще такая карта еще есть, оказывается. Еще есть большая территория двуногих, оказывается. А, вот где пещера полночи. Я такая думала, задумалась. Где пещера полночи? Вот именно. Так, территория двуногих, лунное озеро, большая гремящая тропа, маленькая гремящая тропа, территория падающей воды клана, то есть пещера клана падающей воды, гремящая тропа, дом Пурди. Наконец-то я даже нашла дом Пурди. Там в книге говорилось, что у него хозяин умер. То есть вот так вот там. Бедный Пурди. Есть еще такая табличечка. Читайте новую серию Эрин Хантер «Хроники стаи». Теперь главными будут сы. Кстати, я не знала. Так. И вот предыдущая книга — это «Звездный свет. Коты-воители». Все это от одного автора. То есть это предыдущее, а это следующее. Но я читаю еще эту, потому что у меня тут закладочка есть. У нас на книге «Сумерки» изображен грач с ласточкой, листвичкой. Все их путаю. А это, по-моему, огни звезд. Да, это огни звезд. Так. Наверное, тут про барсуков, значит, какая-нибудь история будет про барсуков. Хотя одна из них, наверное, полночь. А тут, наверное, синяя звезда изображена. Она уже в звездном племени. Но она ушла в звездное племя в книге «Опасная трава». То есть она где-то вот эта книга, где я показываю пальцем. Вот это «Опасная тропа». Только у меня камера маленечко мутная, так что название не будет видно. Издательство Олма Медиа Групп. Тут еще ценник мне оторвали. Да, 352 рубля. Читать не могу. В общем, вот так у нас все это оформлено такими золотыми застежечками. Тут-то застежечка, и тут-то застежечка, и тут-то застежечка. А тут такое название в виде, как там его сказать, в виде вот этого. Забыла название. Ай, забыла. Забыла название, все.
Ну, в общем, огни звезд, синяя звезда. Предводительница со своим глашатаем. Глашатаем или глашатаем, я не знаю. Вот. 2 книги мне купили. Жаль, что только 2. Я бы хотела еще купить эту, как там сказать, закат. Только жалко, что он в магазине не продавался, значит его купили. Жаль. Я бы еще купила. То как-то неохота раз, два. По магазинам ездить. Вспомнила, это видеокарта вот это название. Все это переплетается в котов-воителей. Или наоборот. Начинается котов-воителей, переплетается в название сумерки. Да или наоборот. В общем, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока-пока.